Они дают возможность свободно выразить мысли, свободно дискутировать и потом анализировать то, что же стоит за этими словами, да, какие ментальные образы, какие механизмы включаются психологически, как на самом деле э, можно представить себе сегодняшнюю ситуацию. Конечно, это были родители, которые ну, занимаются детьми имеют какую-то гражданскую позицию. То есть тех родителей, которых мы не могли вытащить, ну, которые, допустим, детьми вообще не, не имеют интереса, такие родители, понятное дело, это фокус группы не пришли. Поэтому это не полная картина, но это картина активного родительства. Вторая часть была касалась, это был второй доклад, который касался графических образов, которые стоят у нас, ну, ментальные образы рисков, воздействия телевидения доклад был. И третья часть это доклад, который представлял голос детей. Это результаты всеукраинского конкурса «Дети и телевидение», которые проводились в экспериментальных школах э, всеукраинского уровня регионального уровня где детям было предложено, старшеклассникам было предложено провести интервью с детьми младшего возраста на тему «Место телевидения в их жизни». По рекомендованным вопросам анализировали как продукт деятельности, это тоже такой как бы, научный метод, который позволяет представить мысли детей и образ видения этой всей ситуации. Конечно, все эти доклады заняли почти час времени, я не имею возможности полностью все это вам сейчас презентировать, но на чем бы я хотела остановиться в плане заявленной темы поговорили о механизмах, возрастных механизмов воздействия. Давайте я представлю значит, до этих механизмов. Это вторая часть. Значит, это мнение родителей. Сначала характеризую мнение родителей относительно рисков, да, как они видят это, и потом сравню это мнение с теми механизмами, которые заложены в основу европейской практики защиты детей от негативного воздействия телевидения. Это европейские практики совместного регулирования информационного пространства, где медиа-индустрия кодирует всю свою продукцию, обозначая для родителей системой обозначений возраст, для которого рекомендована или не рекомендована эта продукция и содержание того негатива, который может быть опасным для ребенка, чтобы родители, включая с первых секунд какой-то продукт фильм или там даже был фильм, включая его, сразу видели, какая опасность в течение демонстрации этого фильма могла быть. Ну, именно такую систему и, и такая система имеет намерение внедряться в Украине. Значит, вот первый, первый, первая группа ⁇ это дети до 4 лет. Как вы знаете, все рейтинговые системы, которые, на которые ориентируются э, медиапроизводители, они не измеряют детей, медиапрактики детей до 4 лет. Они все начинаются от 4 лет. Фактически этот возраст от 0 до 4, он как бы оказывается не целевой аудиторией, но тем не менее по... Реакции родителей мы абсолютно четко фиксируем, что мы не можем говорить о том, что нет медиапрактики детей в этом возрасте. Она есть. Она, как правило, фоновая. Она, как правило, фоновая. И начинается она в очень раннем возрасте. Мама кормит ребенка грудью и одновременно смотрит телевизор, и ребенок уже реагирует на звуки и чуть более старшем возрасте на видеоряд, который есть. Дети одного года, они уже отличают блоки рекламы, прибегают из другой комнаты для того, чтобы послушать эту рекламу и поповторять, как обезьянки, то, что там э, им нравится, да, потому что это короткий формат, доступный для их восприятия. Другой, другой вопрос, какое именно влияние это оказывает. Самый главный риск, который выделяют для такого раннего возраста, для этого периода, это риск, который мы можем говорить Изменение бюджета времени детей и забирание этого времени на практики, которые не связаны с движением. Это самый главный риск. Да? То есть обездвиживание ребенка. Потому что в этом возрасте все развитие, это сенсомоторный интеллект, да? эта фаза, это все связано с моторным компонентом. Если ребенок замирает перед телевизором, переносится в потоковое состояние, впадает, когда он не ощущает, ну, то есть потоковое состояние это расщепление, э, восприятие мира, когда ребенок находится в теле реальности, а то, что вокруг происходит, он даже не замечает. Ну, сейчас, как известно, э, э, эти потоковые состояния даже используют как средство анестезии, допустим, в зубном кабинете для детей оказалось э, самое лучшее средство показать ребенку э, интересный мультик или дать поиграться, и он не ощущает манипуляции. Он просто настолько уходит туда, что он не ощущает, что с ним происходит, с его телом, с его эмоциональным состоянием и так далее. Да, вот это расщепление, оно тут есть, несет опасность, потому что это воздействие на раннем, в, в раннем возрасте, в котором закладываются там, и жизненные оптимизм, то есть какие-то доверия к миру и вот эти базовые компоненты, личности, с которыми потом, если, допустим, они в этом возрасте вдруг как-то нарушились, то потом очень тяжело работать, только с очень серьезными, мощными технологиями можно делать проекты. Следующий этап. Пожалуйста. Наступный слайд. Нет.